День. Здравствуйте. Представляетесь. Сейчас, секундочку. Сейчас. Так. Есть контакт. Ведется. Нет, еще нет контакта. Вы сейчас Не что сделали? Я имею в виду, ведется фото видеофиксация Надо об этом предупреждать. Наши... Ну так я включил, попереджаю вас. Ведется фото видеофиксация Согласно. В автоматическом режиме. Нет, Согласно Там кнопочки сети. есть. Механическая. Старший лейтенант полиции и он Юрий Миколаев. Секундочку, Юрий, подождите. Вы включили прибор. Я вас просто предупредить повинен. Зачем? Из начинного законодавства. Представьтесь. Я представился. Да, Юрий, я слушаю. Предупредил. Вы давайте, я... хорошо, хорошо, же дослушайте, пожалуйста. Не перебывайте. Есть же причина, почему вас остановили. Вы сначала делаете действия, которые должны предупреждать. А вы не забываете или как? Какие действия? Вы включили я камеру. Повинен? Сейчас, я попрошу, я садюсь, В смысле, это мой да. напарник. Хорошо, ваш напарник ждет, ну. мы с вами дело ведем. Вы включили ну. камеру зачем? Чтобы общаться с вами. Есть, предупредить надо? Я сначала вмикаю. Да, а потом говорите, да, что будете вести. Хорошо. Ну, я пока вас буду попереджать, то вы меня тут положите и все. Все мои действия фиксируются на бодикамере. Я перед тем, как начинаю с вами общаться... Це питання до нашого керівництва. Так і скажете. Я як громадянин потребую, щоб спочатку ну, не я буду мене попереджали там. Може ж бути все, що завгодно, поки я її вмімкнув. Ви достанете гранату, щось трапиться. Правильно? Згідно вашої логіки. Ні, неправильно. В смысле, що це. Це ви повинні виконувати. Не я це придумав. Я кажу, зараз військовий час. Поки я вас буду попереджати, можу трапитися, що завгодно. Хорошо, що ви хотіти, ну. Юрій. Ви включили камеру. Передуть мене, будь ласка. Я вас попередил. Вас 40 Запрещает вам 40 использовать камеру. Запрещает? Запрещает. Там автоматический режим, а на камере у вас есть кнопки. Это механическая. А 31-9 вам разрешает. Ну, 31-9, не 40-я. Но это надо вы, выучить. Ну, я же должен вас обучать. Да, видно? все, вы, лучше знаете. Далее. Да. Как вы считаете, вы же бизнес людина. Как вы считаете, почему вас остановили? Согласно 35-й не знаю. Согласно 35-й какого пункта я не знаю. Вы сейчас скажете, наверное? Нарушение правил дорожного рук. Какого? Тут знак. Я не... уже нарушил. Тут знаки. Подождите. Есть. Это установленный факт, что я нарушил. Вы меня перебиваете. Юрий? Тут знаки за бог сторон. Рух заборонено. Знаете такие? если вы обезнанная людина. Там не было знак, когда я сюда заехал. И с какой стороны я сюда заехал, вы тоже Юрий не знаете. Угу. А знаки не установлены везде. Ну, вот просто не везде. Просто Юрий хочет 10 вам, кто 10 еще не Не форма. Ну. No. Ну. No. Чего хотите? Запрещено здесь ездить? Или как? Ну, я уважаю, это знак рух забороны, но за бог старин трассы. Он находится только в начале, либо в конце. Добре. Я мог бы заехать Добре. оттуда, оттуда, Добре. оттуда, оттуда. Вон женщина идет. Там Добре. знака нет. Знак пешеходная дорога и для велотранспорта. Да. Вам о чем говорим? Ну, это как бы вообще ездят самокаты, ездят велосипеды. Мы пешеходами не пересекаемся вообще. Добре, мы вам попередження вот нас, Вот, зробили. вот, Юрий, вот наша полоса, вот пешеходы ходят. Мы Вы, как ответственная это, особа, если бы я вы нарушил, как вы не можно вынести, Юрий. Ну что ж вы такое и говорите? И ехать с ним у руках. Вам зрозумело? Нет. Вы неправы. Вот вы неправы просто и все, Юрий. Вот, вот неправы, и все. Вот есть спуски. Да, там знаков нету. Я вот оттуда вышел и все. Я понятия не имею, например. Можно нельзя. Но я вижу, что люди двигаются на прокатных самокатах, на частных и на велосипедах. На роликах, на чем угодно. Там поехал самокат. Мы людину попорядовы. Ну все, да. Поехал. Будьте здоровы, Юрий.